Дорогие друзья, сегодня с вами снова я. Хотел вам показать, приехал в гости на объект, который делал 5 лет назад. Вот здесь был построен камин с интересной такой дверкой, очень красивый. И хотел вам показать. Прошло 5 лет, в принципе, камин не изменился. Есть там некоторые дефекты, буквально недавно упала полежка, повредила кирпич, но мы его вытащим и заменим. А так пожалуйста, смотрите, вот такая очень красивая топочка, дверка шикарная. То, что 5 лет эксплуатации, приехали, осмотрели рабочий, так скажем, полноценный рабочий девайс. В принципе, все как и планировали, все на месте. Поправим мелочи, заполним швы, проведем ТО, и дальше будет работать и радовать.